с малого вот у нас пошли вот эти трещинки вот ровно от середины дома а вот здесь вот где детская площадка ну трещина посильнее это так для начала теперь идем дальше все наверное знают что вот сюда резумовский переулок находится ой что ж сюда восток да сюда север сюда юг сюда запад часового 11-12 с, с всем нормами регламента вот этот чудесный девайс который называется анализатор температуры должен смотреть строго север ну чтобы вы понимали вот он куда смотрит на восток во время монтажа чтобы его с утра не забивало а, солнцем и котлы полностью не останавливались из-за того что он будет показывать большую температуру его прикрыли это все делали стеконовские работники. Вот чудо-квартира, которая проводила себе воду и канализацию. По проекту этот чудо-девайс должен находиться вот, вот на этой стенке. Но не стеконовские работники, никто иной ее сюда не поставил. СМД это сделать не может, так как, ну, даже не знаю почему сказать, так это стоит дорого. И это должен сделать стекон. Если мы это переставим, не будет ни гарантии ни на оборудование, ни на котлы, ни на что другое. О, тут у нас что-то мокрое, видать, техэтаж. Мыл, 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 мыл потихоньку. Вот видите, кстати, привели в божеский вид, утеплили, покрасили. Краска, правда, апельсиновая. Итак, это по одному анализатору температуры в котельной э, корпус 6. Идем дальше нет, не идем дальше. Вот напротив корпус 3, вторая котельная. Датчик расположен точно так же, точно с такой же фанеркой в зеркальном отражении. То есть вы тоже можете понять, что смотрит он не на север, а на запад. А должен вот там вот, ну, перед краном как бы объяснить, там тоже тех квартира абсолютно, ну, идентичный как с этой стороны тоже должен стоять этот датчик там но он там не стоит а вот это анализатор температуры э, с теплопункта согласно всем нормам и правилам тоже должен стоять на север это ну вот туда в сторону банка но стоит он почему-то у теплого окна и направлен но ну, совсем не на север э, не могу найти э, бумагу но вика стоит бумаги найдет, покажет Ой, на этой неделе получили письмо с Одесса Газа. Помимо того, что при получении лимитов нам были урезаны лимиты, на этой неделе получили письмо, что лимиты еще раз урезаны. Поэтому хотел бы обратиться к тем, о ком слышал, что вот на форуме пишут, что их просто, ну, трусит, просто жить не могут от того, что ночью придется проснуться и только подумать о дуйке при такой бешеной цене за тепло. Смотрите, если мы будем давить, добавлять так что придется оставить окна открытые то рискуем под новый год быть с горячими напитками но холодными батареями поэтому тепло э, выано ну как есть единожды э, да мне довелось не скрою несколько раз заходите самому собственноручно добавлять тепло потому что был момент когда температура на улице упала а автоматика из-за вышеуказанных вышепоказанных датчиков ну практически не работает. Мне пришлось оставлять родной край, родной дом и мчаться в Одессу, потому что вот были люди, которым было холодно. Но я так думаю, что я совершил очень большую ошибку, потому что, ну, согласно регламентным работам по котельной, корректировка температур должна производиться раз в сезон. Я, наверное, думаю, что надо все-таки больше придерживаться регламента. И в случае чего, ну, можно писать письма в стекон, можно еще что-то, потому что если в комплексе есть люди, которые недовольны отоплением и их просто, ну аж за душу цепляет то, что придется ночью проснуться и подумать о дуйках, извините, наверное, наверное, мы что-то где-то просчитались. И еще, думаю, будет немаловажным людям узнать о том, что в составе ОСМД, насколько мне стало известно, может я ошибаюсь, будут кадровые изменения. И, скорее всего, будут перевыборы председателя, я думаю, за инициативой Максима. И выбор, наверное, нового председателя или члена правления. Просто я от этого далек, так слышал одним ухом, что кто-то это все проворачивает, инициирует. Хочу довести до Ой, до да понимания всех жителей, всех форумчан и всех небезразличных. Считаю, что процесс выбора председателя должен быть максимально открытым. Поэтому, поэтому прошу всех, кто хочет, претендует на должность председателя, либо членов правления, принести в СМД заявление. Ну, заявление с просьбой включения в протокол проголосования на как же это лучше сформулировать заявление с просьбой включить в список кандидатов на ту либо иную должность либо главы правления, либо членов ОСМД, Ой, либо членов правления. По поводу членов ОСМД планируют тоже донести до ведома нынешнего правления, попытаюсь, чтобы это сделали, чтобы упростили систему принятия в члены ОСМД, чтобы это не приходилось делать протокольно через собрание загальной сборов. Считаю, что можно будет упростить данную процедуру просто до написания заявления, ну и автоматического включения в ряды ОСМД. Всем спасибо за внимание. Извините, если чем-то кого-то обидел, либо кого-то заставил мерзнуть. Всего доброго. До свидания.